В Владимир-Суздальском музее-заповеднике наконец-то представили концепцию сохранения усадьбы Храповицкого в Муромцеве. Это подробный отчет архитекторов о том, что предстоит сделать и сколько все это может стоить. Дарья Давыдова с подробностями. Даже в крошечном макете усадьба Храповицкого поражает воображение. Главная аллея парка с каскадом прудов, величественный дворец, церковь, театр, лодочный павильон, конюшня. Такой была усадьба в период своего расцвета. И такой однажды предстанет снова, уверены музейщики. В амбициозности проект реставрации уступает разве что первоначальному замыслу самого Владимира Храповицкого, превратившего захудалое дворянское имение в усадьбу, каких не видывал свет. Создать настоящий замок, более того, систему, усадьба, состоящая из 72 построек, со своим вокзалом, с оранжереями. Уникальный проект, и он во многом предвосхищал вот то русское экономическое чудо, которое удивило мир в дальнейшем. Этот совет – еще один шаг на пути возрождения царской усадьбы. Зеленый свет грандиозным планам музейщиков дал президент на встрече с губернатором Светланой Орловой. Это она подняла вопрос восстановления ансамбля. Уже через несколько месяцев весь комплекс зданий перешел в оперативное управление музея-заповедника. И вот первые конкретные результаты. Концепция сохранения усадьбы, 14 томов, подробнейший отчет о состоянии памятников, конструкций, инженерных сетей, полные юридические сведения о сооружениях, землях и, наконец, приблизительная смета расходов. Это оцененный масштаб бедствия. На основе вот всех этих материалов и защищенной, и одобренной, я очень надеюсь, Министерством культуры концепции, мы имеем право запрашивать средства на сначала проектные, а затем ремонтно-реставрационные работы. Нужно по меньшей мере 3 миллиарда рублей. Дороже всего обойдется реставрация замка. Здесь планируется воссоздать 2 зала – каминный и зал оружия. Помещение наполнят экспонатами из фондов музея. При желании поднять дворец из руин можно за 2 года, заявляет Светлана Мельникова. Тем более, что этот участок парка на днях тоже перешел в пользование музея. Можно начинать предаварийные работы. Что касается всей усадьбы, тут реставраторы предпочитают мыслить и действовать поэтапно. Помимо того, что есть работы, сложные вопросы, связанные с реставрацией, есть вопросы, связанные еще, конечно, с оформлением земельных участков, переселением из ветхого жилья, из объектов культурного наследия, в которых сейчас проживают люди. Конечно, это долгая история, долгий путь, но я думаю, что это все преодолимо. Таких у нас примеров много. Усадьба на самом деле находится в относительно, еще можно так сказать, неплохом состоянии по сравнению с тем, что творится в других усадьбах. В качестве примера того, что невозможное возможно, президент Союза реставраторов России привел Ново-Иерусалимский монастырь в подмосковной Истре. Колоссальный проект по восстановлению святыни. Начатая еще в середине 90-х. Реставрация завершается в следующем году. Дарья Давыдова, Андрей Синягин, Вести, Владимир.